вопрос ни сюда, ни сюда. Песен и чувств в плену. Мы станем вспоминать с тобою дали. Только самый старый из хитростных строк. Почему мое сердце? Фестиваль растет, расширяется. В этом году вообще потрясающий состав, интересный. Очень такой полярный, что не помешало жюри вынести, очень, на мой взгляд, очень такие интересные, правильные решения в отношении конкурсантов. Заметно, насколько растет качество. Песни умные, хорошие, исполняют замечательно, свободные, раскованные. То есть просто класс. Выбирать было очень трудно. Тот, кто съест такой, станет счастливым всякой. Тот, кто съест такой, станет счастливым всякой. Основная, конечно, масса участников – это в возрасте от 11 до 18-20 лет. Вот, то есть все равно основные участники – это молодежь. Молодежь, но вместе с ними на фестиваль приезжают, конечно, поддерживать и люди более старшего возраста. Поэтому возраст здесь очень такой большой, возрастная вилка очень большая. Только кажется, это только... Инструкция по выживанию. Этот фестиваль дает нашим девчонкам и мальчишкам прежде всего умение играть на гитаре, прививает им любовь к родине через песню, через поэзию. Я на пианино. Я играю на скрипке. А еще в коллективе на чем у вас играют? Юра Иванов на гитаре. Ну, практически у нас все играют на гитаре, кроме меня и Насти. Проще выбросить кодекс Фемиде, глаза завязать, чтоб ничто не мозолило глаз и не падало из-под руки. Я иду на экзамен, а сердце читает стихи. Я иду на экзамен с первой струной в кармане, чтоб не забыть, кто я на самом деле. Сильное впечатление от места, от озера, от сегодняшней экскурсии, от атмосферы на фестивале, от людей, от детей, от контактов, от общения. И земля поверила, и земля... Воды текут. Для того, чтобы вспомнить снова через год все, как было сегодня.